А в это время террористическая Россия собирается захватить Одессу и выйти на границу с Молдовой и Румынией. Есть ли у россиян, не дай бог, ресурсы и силы для того, чтобы осуществить свои преступные планы? Об этом буквально через минуту. А еще, под видом учений в Беларуси Российская Федерация может пойти в наступление на Киевскую, Волынскую, Житомирскую, Ровенскую и Черниговскую область. Об этом заявил замкомандира 3-й отдельно-штурмовой бригады Максим Жорин. О новых стратегических планах путинских военных преступников далее в нашем сюжете. Путинские оккупанты готовятся к новому штурму Киева. Российские войска могут начать новую наступательную операцию на столицу, прикрываясь масштабными учениями «Запад-2025», которые должны состояться в Беларуси. Такой сценарий не исключает подполковник Максим Жорин, заместитель командира легендарной 3-й отдельной штурмовой бригады. Но решение о возможном наступлении россиянами еще не принято. Вряд ли они попрут через Чернобыльскую зону. Удар со стороны Житомира, Ровно и так далее тоже маловероятен, но не исключен. Есть ли у них для этого силы, я не уверен, учитывая, что они сейчас перебрасывают дивизии и подразделения с Сумского направления на Запорожское и наоборот. А еще Россия хочет взять Одессу под свой контроль. После этого враг планирует выйти к границе с Румынией и Молдовой, заявил президент Украины Владимир Зеленский. Одессу они планировали взять двумя путями, если мы помним. Планировалась десантная операция, которая накрылась в тот момент, когда наши вооруженные силы перетопили и повредили все десантные корабли, которые у них были, базировались на Бердянск, на Крым. Остатки ушли в Новороссийск. Что же касается прорыва по сухопутью, то им для того, чтобы взять Одессу, нужно будет опять взять Херсон, форсировать Днепр, пройти через Николаев. Но пока это только возможные сценарии, у оккупантов реальное достижение. Их суммарные потери в войне превысили 1 миллион в живой силе. Вот это серьезный юбилей ко Дню России. Мы что им, дорожку, что ли, должны постелить? Нет, конечно. А вот еще подарочки прилетели. Агенты партизанского движения АТЭШ устроили успешную диверсию во временно оккупированном Мелитополе. Передавая поздравления оккупантам, один из партизанов поджег армейский грузовик «Урал». В результате несколько захватчиков из дежурной смены остались в запорожских полях навсегда. А еще силы обороны Украины поразили завод электроники под Москвой, производящий компоненты для российского вооружения. И пока под Москвой пылает, хозяин Кремля Путин поручил своему военному командованию в разы нарастить боевые возможности сухопутных войск РФ и скоординировать работу ВПК с мобилизационными планами экономики. Что значит кратно нарастить боевые возможности? Танки, как основная ударная сила в условиях дронового воздействия постоянного, уже не перестали быть главной ударной силой. Авиация, с ней мы тоже достаточно успешно боремся. Сухопутные войска, они уже докатились до атак на «Жигулях» и мотоциклах. А еще Путин потребовал заранее готовить базы, арсеналы и аэродромы под новые системы вооружений, чтобы их не ставили в чистом поле. Благовременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Необходимые для строительства и модернизации таких объектов финансовые ресурсы надо закрепить в программе отдельной строкой. А еще, конечно же, кремлевский диктатор в очередной раз похвастался своей ядеркой, заявив, что она самая современная в мире. Сейчас доля современных образцов вооружения и техники в стратегических ядерных силах составляет уже 95%. Это хороший показатель, но по сути это самый высокий из всех ядерных держав мира. Самый высокий показатель. Здесь, судя по многочисленным испытаниям той же булавы, того же орешника, не самым удачным. Тоже не все, слава богу. И одно дело объявить о принятии на вооружение какой-то новой единицы или какого-то нового вида образца. Другое дело поставить их на боевое дежурство. То есть Тополем и Ярс, и шахтного базирования, и мобильные комплексы у них, безусловно, есть. Насколько они современные, насколько они отличаются от разработок еще советских времен, сказать сложно. Но дроны-оккупанты таки смогли модернизировать. Россия, вероятно, применила новый ракетный БПЛА «Герань-3» во время атаки на Киев. Это, по сути, тот же самый «Шахед», но с реактивным двигателем.
Разговоры о его появлении идут с 2024 года. Если мне не изменяет память, обнаружены остатки маленького турбореактивного двигателя после «Шахеда» или «Герань-3» был сбит. Фотографии этого турбореактивного двигателя есть в сети, они уже гуляют, это не секрет. Так что ничего удивительного нет, они применяют новые виды вооружения, они пытаются нарастить скорости своих дронов ударных, чтобы затруднить работу нашим силам ППО. В это время Израиль проинформировал США о готовности начать военную операцию в Иране. При этом, как отмечается, в Вашингтоне ожидают, что Иран может нанести ответный удар по некоторым американским объектам в соседнем Ираке.